Я хотела сказать, что читайте комментарии. Я там написала, когда выложу видео. Я посмотрела и вообще ни одного комментария. Читайте комментарии. Я вас прошу. С вами была Настя. За это лайки даже не надо ставить. Если поставите, я очень удивлюсь. Хотя... Если... Короче, если кто не знает, как комментарии делать, то у кого нет видео на ютюбе, можете просто сделать себе одно видео какое-то. Э, какое-то, может, такое совсем маленькое. Такое просто сказать там АБ. Сделать его, выслать короче, пусть в Ютубе будет. И вы тогда уже сможете мне комментарии писать. Берете там вниз, листаете вот эти всем такие видео, и, и там будет комментарий. С вами была Настя.